Бывает такое мнение, я хотел бы подчеркнуть, что некоторые говорят, вот Кадырова не надо трогать, не надо трогать, про него не надо говорить, его не надо упоминать как бы. То есть этого палача чеченского народа. Я отношусь к такому мнению, что надо называть имена этих преступников, которые на месте совершают вот эти преступления. Почему? Если даже судят, да, суд, то судят и организатора, и виновника этого преступления, то есть который пошел там с ножом и кого-то уколол, убил, например, или если даже не убил. То есть судят и организатора, и того, кто совершил это преступление. Поэтому я сторонник того, чтобы называть имена этих преступников и организаторов, и не только Кадырова, там, преступник Шаманов, преступник Кадыров, преступник там Делимханов, там еще какие там фамилии у них были, Грачев, там, Пуликовский, Степашин и так далее и тому подобное. И наверху, который стоит их хозяин Путин. То есть все они одинаково виновны. Даже раньше я показывал фотографию, видео, где я стоял возле плаката, где написано, что Буданов и Кадыров основатели пути Ахмат. И так оно и есть. Потому что этот Буданов и эти солдаты, контрактники, там, ОМОНовцы, милиционеры, российский генералитет, и этот Ахмед, и все те, которые стояли рядом с ним, присмыкались перед Путиным. Это те, которые устанавливали вот эту систему, которую сегодня они так с гордостью называют путь Ахмета. Путь Ахмета – это путь предателей, путь мунафиков, который истязает чеченский народ. Ну, когда у нас в истории было, чтобы вот так издевались, публично издевались, чтобы так публично унижали стариков, пожилых людей, которые на себе испытали депортацию насильственную, которые потом испытали 2 войны, и этих людей сегодня унижают публично. И все эти случаи, когда убивали, также публично унижали чеченских женщин. Вот как они строили этот путь Ахмета. На самом деле путь Путина. Виновник-то Путин. Он же позволяет, он же установил вот эту систему на нашей земле, он же финансирует этого ушлепка, он же прощает этому ушлепку вот эти все его преступления. Мы все прекрасно знаем. Я даже вот в последнее время, когда вот встречался с нашими людьми в разных странах, я даже видел тех людей, которые находились в этих концлагерях Кадырова, путинского петухинца. И даже встретил таких людей, которых лично этот ушлепок Кадыров пытал. Я с ними тоже разговаривал. Я также встречался с нашими братьями, которые воевали против этого режима путинского, против российских оккупантов. Встречался с нашими братьями. Они живут в разных странах. И провел много встреч с нашими братьями. То есть мы обсуждали разные вопросы. И вот еще раз хочу подчеркнуть, что мы должны говорить про всех этих преступников. И еще я говорю сегодня
о проблеме на чеченской земле, что мы, чеченцы, должны убить этот страх, в который нас вогнали. Наши предки в такое состояние сами себя бы не загнали. Вот что я знаю. Нам нужно вставать, нам нужно говорить, нам нужно показывать, что мы есть, и что мы не позволим, что и говорить даже то, что придет день для этих ушлепков и вместе с Кадыровым, с этими и другими там петухинцами, что придет день, когда им придется ответить нашему народу за все их истязания, за все их унижения, за эти убийства, за эти пытки. Вот. Так что про этого ушлепка надо говорить. И то мнение, я как-то раньше тоже высказывал это, что некоторые говорят, что вот эти последние преступления, захваты заложников, там унижение женщин, вот как будто сегодня появились. Нет, они даже не прекращались. Уже более 20 лет, как они пытают. Мне неудобно перед вами вот так рассказывать про эти пытки. Изощренные, извращенные пытки, которые они совершают над женщинами, не только над женщинами, но и над другими всеми, над пожилыми людьми. Вот. Так что все это даже не прекращалось и продолжается более 20 лет. И средства массовой информации, зациклившись только на одном случае, не говорят и не вспоминают другие случаи. Я про те правозащитные организации, я про средства массовой информации, которые почему-то не говорят про тысячи тех случаев, когда вот убивали, пытали женщин, пожилых людей, вообще мирных, простых граждан. Вот. Надо об этом говорить. И не надо особо зацикливаться этим правозащитным организациям, средствам массовой информации, зацикливаться на этом путинском ушлепке, на Кадырове. Нужно говорить, откуда все это идет и кто позволяет, кто заказчик. А заказчик Путин. Так что сейчас собирает там подписи, чтобы Кадырова убрали. Да, я согласен. Я за то, чтобы его убрали, посадили, осудили и наказали. Но почему-то вот эти собиратели подписей умалчивают об основной проблеме. Про Путина, про тех преступников, про тех Шамановых, про тех там Куликовых, Грачевых и других. Вот почему они об этом не говорят. Когда вот они, все вот российский народ остановит этот путинский режим, тогда не будет и Кадырова, и других там всяких ушлепков. Если там тот, который засиделся в Кремле, захочет изменить ситуацию там, связанную с этим лопухом, то он его уберет. Как убрали его отца на стадионе 9 мая. Вот. Кто может это сделать?